Ну что, всем привет. Сегодня я уже проснулся, да, ну не так давно. В принципе, уже 12 часов, я уже успел поесть. Это самое, успел тесто сделать. В общем, позвонила Вите. Витя сказал, что Витя не пойдет на рыбалку. Он сказал, что пойдет на рыбалку после автолавки, а автолавка где-то в 4 часа будет, поэтому, 4 часа времени я не хочу терять, поэтому я пойду один. Я сделал тесто, и я сейчас пойду, наверное, на озеро схожу, я не знаю, давно там не был, я не знаю, как там клюет и смогу ли я где-то стать половить, не знаю, посмотрим. Так что я сейчас уже возьму удочки, положу это все дело и отправимся на озеро. Когда я приду на озеро, там уже включимся. Так что не будем терять времени, я думаю, мы пойдем. Так что погнали. Ну что, я уже, в общем, на озере. Короче, тут такое дело. В общем, сейчас сильный ветер, такой нормальный, да, я не знаю, вам, может, кстати, слышно, тут просто микрофон, поэтому, будет такое шипение, скорее всего, от ветра. В общем, тут такое дело. Стоит лодка, я сейчас вам все покажу, да, а там где мы раньше с Витей ловили, постоянно, то есть там я хотел там половить. Я пришел, а там, короче, 2 удочки, то есть, кто-то, я знаю, кто это сделал, Это сделал, короче, лесничий, он, наверное, с утра ловит здесь рыбу, я не знаю. Получается, никого нет, то 2 удочки стоят, я не знаю, что это за рыбалка такая, хер его знает. Пойти положить и пойти, мне кажется, что это, ненормально, то есть это не рыбалка, я считаю. Как будто, знаешь, специально так положили, как будто, чтоб, никто не ловил. Такое чувство, чтоб никто другой не пришел и рыбу не ловил. Но мне похуй. Я сейчас нашел себе место. Тоже на этом месте всегда рыба клевала. И, возможно, клюет, я не знаю. Но сейчас проверим. В общем, будем ловить. И посмотрим, что тут будет. Как-то так. Правда, ветер, конечно, но не знаю. Словлю я что-то, не словлю. Хер его знает. Вам покажу, где я буду ловить. Сейчас минутку. Тут видно, даже кто-то костер полил. Но это не моя тема. Так. Отдалить камеру. Я буду в этой лодке ловить. Она навязана. Так что я не уплыву, надеюсь, никуда. Буду ловить, здесь. Покидаю. Но, конечно, что-то мне кажется, что, наверное, ни хера клевать не будет. Посмотрим. Если ничего клевать не будет, пойдем на Неман, наверное, сходим. Вот такое озеро у нас. Оно все, заросло, в принципе, да. Раньше такого не было. Я еще когда раньше приезжал, то таких зарослей не было. А теперь одни заросли. То есть такое озеро. Мы и на лодке сколько раз, катались тут. Разное было, На той стороне вообще рыбу не половишь, я так понял. Не буду терять времени, я сейчас закину. Посижу тут часик, если ни хера, то goodbye озеро. Буду ловить я на тесто. Тесто сделал, обычно на тесто всегда клевало. Так что все, гоу, погнали. Я это самое. Иду сейчас на Неман. На озере я половил. Я уже не включался, да. Там полностью. Сейчас расскажу вам, что было там. Машина сзади едет какая-то. Хер поймешь какая. Сейчас объясню ситуацию. В общем, ловил я на озере. И там этот самый... стояли, я вам рассказывал, то, что стояли удочки. 2 какие-то, да. В итоге, там, где я стал на ту лодку, я закинул, там вообще ничего не клевало абсолютно. То есть, какая-то полная шняга. Я закинул, ни одной поклевки вообще. Я понял, что там мелко и что там ловить вообще не стоит даже. Я собрался и ушел. Я думаю, что это удочки лесника. Это 100% лодка его надувная. Я думаю, что это только он ловил. Мое мнение такое. Потому что, вообще, я не знаю, зачем поставить, комары заебут. Зачем
представить, 2 удочки закинуть, и тебя нету. То есть, ну, это как будто вот реально сделано так, чтобы никто на это место не пришел и не ловил. То есть вот такой вот, типа, такой фишки. Вот. То есть понятно, что хорошее место занято, а половить больше негде. Везде заросли, либо надо с лодки, либо на том месте. Вот. Витя так вообще туда не ходит ловить. Комары. Вот. Много комаров в лесу. Вот. И машина так ехала, так подкралась, блядь, вообще. Как будто меня в жопу хотела ёбнуть. Вот, непонятно. Вот. Не знаю, я сейчас домой сходил, взял пайку, и я пойду надолго. То есть, видите, как хочет. Я никого заставлять не буду. Вот. Не хочет, не надо. Вот, я и один схожу. Невелика потеря. Вот. Поэтому я взял удочки, спиннинг и обычную удочку взял. И буду на это все ловить. То есть вначале сейчас придем на залив, половим на заливе. И если, блять, камеру неудобно держать, аж комары в лицо лезут, в рот. Короче, смотрите, сейчас мы будем ловить на удочку на заливе, да. И если все нормально будет клевать, тогда будем там ловить. Если нет, я, может, на подколодно схожу. Вот. Попробую на подколодно половить. Если на подколодно клевать не будет, ну тогда не знаю. Я просто хотел, может, живца половить. Вот, не знаю. Вариантов у меня много ловить. И сейчас, кстати, говорят, что сейчас запрет на огонь, типа, ну хер его знает. Я считаю, что люди вот сейчас, которые все ездят, они в любом случае костер палят. Вот. Какие-то запреты устраивают. Бред какой-то. Ну вот. Не знаю. Я уже запыхался, потому что, блядь, сумка вся забита. Плюс еще удочки. И еще быстро иду и снимаю. Это просто курорт какой-то. Вот, я почти уже пришел. Ну, вот, но не знаю, тоже на заливе ловить особо тоже не вариант, потому что сейчас очень мелко. Вот. Но мы сейчас посмотрим. Всякие пиздоболы на Немане сейчас сидят, блядь, это вообще пиздец. Хорошо, что на ручейке никого нету. Вот. Сейчас я выберу какое-нибудь место, и мы половим. Вот. Я, правда, не знаю, какое выбрать получше. У меня только тесто. У меня нету червяков. Хотя могу пойти найти шитиков. Но не знаю. Так. Сейчас посмотрим это место. О, ребят, эксклюзив. Вы сейчас увидите эксклюзив. Это все фигня, да. Сейчас попробуем закинуть. Может, ну не знаю, может сюда куда-нибудь, сюда закинем. Еще татуировка осталась. Вот. Короче, скидываем портфель. Опа. Так. Короче, я сейчас немножко половлю и потом уже включимся. Кстати, хочу сказать, да, то, что эта машина, которая сзади меня ехала, они уже уехали. Они приезжали под беседку, только я не знаю, или они место смотрели. Но мужик что-то фотографировал. В общем, никого на Немане по сути нету. Вот. В данный момент я вообще никого не видел на Немане. Может, кто-то и ловит дальше, не знаю. Но я посмотрел, никого нету. Клёва пока нету. Вот сейчас на часах, смотрите. Сейчас посмотрим, сколько.
клёва нету. Вот, но волна какая-то была, скорее всего, щучка прошлась. Сейчас 13:15. Вот. Короче. О, клёв. Ребята, клёв, по-моему. Что-то поплавок встал резко. Я сомневаюсь, что что-то будет клевать, но посидим здесь. Нет, пойду дальше, потому что мне надо будет костер разводить в любом случае. Поэтому пойдем дальше. Может, где стоячая вода, может, какая-то плотвичка будет клевать, я не знаю. Посмотрим. Но здесь мелко может. Ну, чуть что, двинемся дальше. Вот мой поплывок самоделкин. Вот он. Реакции полностью 0. Не хочет сегодня клевать, наверное. Но я недавно пришел, в принципе, что можно говорить, пока, если я недавно только закинул. Вот. Блин, я вчера, короче, много пива выпил. Пива много выпил, поэтому не проснулся, не встал в 5 часов утра и не пошел на Неман. Вот. Спать сильно хотелось, плюс я после работы, я, как сказать, не выспанный был. Вот. Поэтому надо было поспать. Вот. Так бы, может, 5 утра пошел бы. Но сегодня сидим до 9-10 стабильно. Вот. Целый день сидим на Немане. Потому что завтра утром я поеду уже домой. Хотя, если бы клевало хорошо, может быть, я поехал бы днем. Вот. А так придется ехать утром. Ладно, ловим. Я боюсь, чтобы мне батарейки хватило на снимать все. Я не буду полностью стоять и целый день трындеть на камеру, потому что батарейка сядет, я не сниму там какие-нибудь другие процессы, поэтому снимаем только самое нужное, самое интересное. Вот. Я ловлю дальше, если где-то куда-то пойду, потом уже включусь. Ребята, вообще ничего не клюет. Половил я здесь. Что-то вообще ни хера. Возможно, то, что мелко. Я не знаю, может быть из-за этого, то, что здесь реально мелко. Были какие-то маленькие поклевочки, но это, наверное, маленькая рыба. Мальки. Поэтому они-то, в общем-то, и не клюют. Вот, так, сюда я не пройду, зря сюда пошел. Раньше я мог сюда пройти, теперь не могу. Вот. Та лодочка поплыла. Кстати. Опа. Сегодня пасмурно, блин, был. Вот жалко, что солнца нету. Пасмурно как-то вообще. Печалька. В беседке никого нету, кстати. Я думал, что кто-то будет. А тут никого и нету. Странно, пятница. Но никого. Ой, пятница. Суббота и никого нету. Неман, кстати, очень пустой. Реально никого нету. Вот здесь можно на щучку покидать. Можно. Может быть, даже что-то, не знаю. Наверное, сейчас покидаю. Вот. Покидаю здесь немного на щуку. Видите, я штатив забыл. Поэтому без штатива плохо не установить камеру, нигде ничего, да. Вот. Короче, я сейчас половлю щучку. А наш чумоход уже находится вот там вот. Ребят, короче, смотрите, тут дело в чем. Я не могу достать блесну. Она еще живая, да? Но я буду, говорю, сегодня ловить очень долго, возможно, только на одну щуку. Видите? Она хорошо заживала ее туда, поэтому она и не вырвалась, и ничего. Вот, но я думаю, пусть она умрет или что, и мы тогда ее, наверное, я не знаю,
Но она реально, она здоровая, она реально здоровая. Вот ее держишь в руке, она реально болтается вообще. Вот я тебя сегодня поймал, крошка. Я не думал, блин, реально, что я словлю что-то, если честно. Но я говорю, вот я уже хотел, ну, думаю, 2-3 раза закину, да, и уже все, то есть, и уже, ну, пойду там дальше ловить на другое место. А тут получилось так, что я вот реально вот здесь где-то вот так вот тянул, да, вот так вот. Вот так вот. И так потихоньку, потихоньку, не спеша, тяну. И думаю, бля, и знаете, удар такой был, как будто, ну, он легкий. Обычно, когда щука бьет, ну, слышно, а у меня реально слышно не было удара. У меня как будто вот, как идет, так идет. И просто вот как будто натянули, вот так вот тяжесть какая-то не сильная была. И я просто, когда начал тянуть, я думал, блин, может какая ветка, там же ветки валяются. Я думал, может какая-то ветка типа зацепилась, и я тяну спокойно. Обычно щука сопротивляется. И уже когда начал я подводить к берегу, я понял, что что-то не то, что-то есть. И вот единственный минус, то, что у меня нету штатива. Если бы я штатив взял, я бы вам весь процесс показал, как я эту щуку тяну, и вы бы увидели, как она сопротивляется, и вы бы увидели, как я ее доставал. А так получается, ну, это я не заснял, я заснял уже тогда, когда я уже вышел с воды. То есть вот это, ну, как бы, ну, оно нормально, но, конечно, процесс было бы посмотреть классно. Или кто-то бы меня снимал, а Вити нету, я говорю, то есть, ну, Витя хочет сидеть дома, пусть сидит. Как бы, если ему не хочется ловить, ну, пусть не ловит. Я говорю всегда, когда есть возможность, лучше пойти половить и покидать по корягам. Ладно, ты там ноги будешь бить, ну, хер с ним. Для меня не важная рыба, для меня важнее, ну, половить, покидать. А если еще и словил, ну, тоже, в принципе, хорошо. Почему и нет? Как бы, нет, не словил, словил, так словил. Вот, а он, ну, не захотел, ну, как хочет. Не хочет, как хочет. Я бы на его месте, говорю, никогда не терял бы надежды и всегда бы ходил бы и ловил. И наоборот, я бы ловил каждый день и щуку бы ел, и рыбу вообще и сушил бы, и что бы я с ним только не делал, вот. Ну, как хочет, пусть сидит дома, я буду ловить дальше. Вот. И, короче, я говорю, я тянул, и вот под конец я уже понял, что какая-то рыба у меня. Ну, я не думал, кстати, что щука, думал, может, какой судак или еще что-то, потому что было непонятное. Вот, ну, а потом, когда начал к берегу тянуть, я вижу желтое, уже все, я понял, что это щука. И она не сильно сопротивлялась. Да, сопротивлялась, даже 2 раза ударила назад, вот так вот отошла как бы, да. Я думал, может, сорвется, но я начал тянуть до конца, до последнего. И все-таки вытянул. Конечно, боялся, что не вытяну, но я ее вытянул. Она еще живая, вот. И в живых ее оставлять, в принципе, я не думаю никакого желания оставлять, потому что съебется еще или еще что. Поэтому на этом рыбалка наша не закончена. Я ее сейчас положу в портфель. И, ну, аккуратно, сейчас она сдохнет, потому что не хочу ее мучить. Надо же достать, там зубы, кстати, хорошие, довольно-таки. Вот, могу даже вам показать скоро. И я сейчас ее просто достану. Вот, я достану, да, и все, я ее положу в рюкзак, и мы дальше двинемся. Я, может, еще 2-3 раза здесь кину, ну, может, пару раз так еще, знаете, кину для полного счастья, и дальше пойду кидать. Вот буду именно ходить по таким местам, где коряги. Вот, правильно, здесь особо не глубоко, но она пришла, она клюнула. И мне всегда говорил, даже вот латыш говорил, ну, он уже умер, мужик там один, он говорил, неважно, где ты ловишь, щука может стоять в любом месте, то есть и в любом месте может она клюнуть. Так оно и выходит, и есть. На самом деле, я щуку даже своими глазами, помню, видел, просто по воде гулялся, да, вот просто блесной водил так, и щука вышла с глубины какой-то, и так стоит на меня, смотрит, вот. Много интересных моментов я в жизни видел на рыбалке. Об этом как-нибудь позже. Вот. Сейчас главное мне достать рыба, и вообще воняет руки сильно. Камеру, блин, да. Надо будет потом камеру почистить специальным средством. Вот. Короче, все очень good. Конечно, в город я ее забрать, конечно, наверное, не смогу. К великому сожалению, заморозить, потом пожарить там когда-то. Скорее всего, батька сегодня ее пожарит. Вот. Потому что холодильник мы не включали. Вот. Придется, скорее всего, ее сегодня жарить. Вот. Ну, поедим, наверное. Вот. Рыбалка — это круто. Это очень круто.
Вот. На Немане вообще никого нету, и в пасмурный день я вытянул, я в шоке. Я правда, ребят, в шоке сильном, что я реально вытянул. Я очень рад, конечно. Это очень приятно, потому что это первая щука в этом году. Реально приятно. Вот. Возможно, сейчас Витя увидит в Инстаграме фотки, я уже выложил. Возможно, придет на Неман. Но посмотрим. Вот. Просто надо, говорю, надо не лениться, да. О, яичишки зачесались. Надо не лениться, а реально ходить и ловить. Просто ловить. Ну не словил ты ничего, ну и хуй с ним, как бы, бля, ну это ж круто. Не знаю, может для тот, кто в деревне живет, может уже надоело, но мне нравится. Я хожу и буду ходить на рыбалку всегда. Короче, ребят, сейчас я буду доставать как, не знаю как. У меня специально пинцета нету, вот. Надо будет купить. Короче, я сейчас достану это все дело, положу ее и половлю, и потом уже, когда дальше там двинусь или, может быть, словлю, не знаю, да, уже включимся. Все, ребят, ждите этого момента, он наступит через секунду у вас. В общем, я еще здесь, вот, я не уходил, я, может, уже здесь час нахожусь, если не больше, вот. Одну блесну я, короче, посеял, вертушку, потому что зацепилась где-то тут, вот. Плюс она была плохо завязана, получается, вот где, ну, та вертушка, на которую я словил щуку, я ее еле-еле вот недавно достал, завязал и пойду ловить, вот. Щука уже все, коньки отбросила. Одну блесну утопил, самую новую, вот. Ну, пойду дальше ловить, не буду уже сидеть здесь, вот. Смысла никакого нету.